Всем привет! Вы на канале Анюта Шоу. Да, ребят, смотрите, сегодня у нас новая игрушка, как всегда. Смотрите, у нас есть классный пупс такой. Анюта выбрала себе в магазине такого пупса. Называется «Милая кукла». Вот, Милая кукла. он у нас должен даже чихать. Да, вот. Милая кукла. Да, смотрите, что-то у него какой-то укольчик тут делать ему можно. А еще у него какие-то красные такие щеки. Вообще прикольные. Вот. Сзади наш стетоскоп. Это, слушать его можно будет, да? Ага. Вот. Так. Ну что, будем начинать открывать? Милая кукла. Да, Анюта? Да. Давай будем открывать. Давай, я тебе помогу, потому что тут тяжело. Ой. Ой, закрылась. Давай, вытаскивай нашего пупса. Так, Там завязано. завязано. Давай я тут его вытащу. Анюта, я уже вытащил его, смотри. Так, А я достану что-то. я сейчас сам буду доставать. Ты пока играйся, смотри, что там у нас с пупсом есть. Так, что это такое, Анюта? Ты достаешь. Стетоскоп, все правильно, Анюта знает уже. Одевай, Анюта, себе на ушки стетоскоп. Ну ты же будешь сегодня врачом у нас, да? У нас еще есть, да, смотрите, ребят, укольчик у нас есть. У нас есть градусник, который показывает температурку нашу. И у нас есть вот такой вот пупсик. Такой пупсик он. На, вот такой вот, тут у меня кофточка такая. А дай вдыхает. Такие вот шортики. А еще у него есть такая кнопочка на животике. Ну, мы сейчас будем смотреть. Мы его, наверное, сейчас включим. А, шапочка у нас такая прикольная. Что, Анюта, будем его проверять, есть ли у него температурка? Слушаем, да, что он здоровый, либо больной. Положить нужно, да? Ага. Ручки. Нет, тут эту не будем ручку опускать, Анюта. Давай, слушай его. Давай, надо, наверное, кофточку, наверное, поднять вот так вот, да? Давай, слушай. Так. Ну что там? Здоровый? Да, давай повернем. Сейчас мы тут расстегнем и спинку тоже послушаем. Давай. Ну как? Больной? Да. А давай попробуем нажать эту кнопочку спереди на животике. Давай. Давай. Нажимай. Сейчас нажмем и сюда. Нажимай. Анюта, ему жарко, видишь? Он больной. Что это с ним? Что ты им робишь? Он чихает так. Смотри. Чихает он у нас. Так, покажем сейчас ребятам. Смотрите, наш пупсик уже, у него щечки уже стали красные такие. Анюта, его надо спасать. Давай температурку ему померяем. На, температурку меряй. Под эту ручку, под эту, Анюта. Под ту будешь, да? Давай, меряй. Он плачет, наш пупсик, у него температурка такая идет. О, бедненький ты наш хороший. Голова горячая? Давай посмотришь, сколько у него там температура. 27,8,9. Да. Смотрите, ребят. Вот так вот возьму. У него 42,2 температура, а нужно, чтобы было 36,6. Надо срочно делать укол. Держи укол. Переворачиваем его на попку. И сразу буду плакать. Плакать будет? Давай, вот сюда вот. Делаем ему укольчик. Вот сюда вот тут. Анюта, вот сюда. Вот эту дырочку надо сделать укольчик. Вот сюда, вот, я тебе даю пальчиком тут. Видишь, такая дырочка? Вот сюда. Вот сюда, Анюта. Да. Вот тут вот. Вот, давай. О, сделали укольчик. И сразу плачет. Смотрите, у него все. Он уже не красный.
О, Там все чуть он уже играется, смотри, видишь? Анюта, он уже не красный уже стал. У него уже щечки прошли. Он уже, наверное, выздоровел. А ну возьми, послушай его, послушай. Все щось там є. Где? Коробки. Нет, больше ничего нету. Давай, Анюта, послушаем, проверь, чи есть у него температурка, либо нету. Опять он плачет, да? Штички червоні. Опять. Он опять заболел, видно. Надо ему, наверное, еще один укольчик сделать. Ой, Давай, меряй. Вот слушай еще сзади спинку тоже. я его послушала. И что, больной? Да, больной. Давай, ему укольчик надо сделать, давай. Котик. Давай, бери укольчик. Анюта, бери укольчик. Давай сюда. Давай сюда вот надо. Чтобы он перестал плакать. Давай, нажимай. Все. Все. О, смотрите, Качи, уже сразу. О, все. Он сразу захотел. А я бачила, що у коробці щось є. Видишь, как он головой начал мотать? Он радостный, он ручками дергает. И сразу уже он перестал быть красным. Он уже выздоровел у нас, да? Ну что, Анюта, прикольно сегодня был пупсик? Тебе понравилось? Вот такой у нас был сегодня пупс. Ну что, ребят, вот сегодня мы и поиграли с нашим пупсом. Полечили его, уже вылечили. Он уже у нас абсолютно здоровый. И мы будем с вами прощаться на сегодня уже. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Анюта шел и все. Всем пока! Пока-пока-пока. До новых встреч! До новых встреч.